в мои соболезнования прилетел очередной кап, 250 килограммовый, наверное, да, D30. Там человек писал мне по э... стингерам, да, как они работают. Смотрите, ЗРПКшки нужны по-любому, там, в районе тех же самых Харькова и все остальное, залы чистить, суперкамы, ланцетики, это раз, <клес> по БПВА с низкой типовой сигнатурой. Как работает Сунгур, они что пишут, что головка ракеты использует тепловизионную инфракрасную систему самонаведения, типа, э... ну, на английском, IIR, Комплекс классифицируется как ракета четвертого поколения. Если она запускается с базовой установки, она же не с плеча человека запускается, в котором есть еще ОЛС и РЛС. Я надеюсь, что они еще дополнительно маркируются. Это раз. Но если пойти по пути того, что не домысливать и не додумывать, то американцы на авианосцы свои по периметру, на БТКшке, а у американцев БТКшки это как авианосцы, возле посольств, потом вот эта двойная база Баграми была в Афганистане, она же была в СИРАМах. СИРАМ это установка, которая... По-моему, там пушка Гитлинга, да, но она более инновационного типа. С массой патронов умных, выстрелов, дистанционного подрыва. Человек стреляет она по высоте и по, ну, в общем, по радиусу, она на 4 километра работает. И как показали испытания ее в боевых условиях, то она цели такие типа как бомба, которые не изучают тепло, уничтожает. Она же на испытаниях показала, она уничтожает, например, было выстрелено с разных 5 минометов. 81-я мина. Да, у мины полет медленнее, чем у бомбы. У мины где-то 0,3 маха, у бомбы до одного маха. Но она все сбила. То есть тем ПВО тактического уровня, которые работают по снарядам без теплового излучения, э, вау, вот как Сирам работает. У Сирама есть, э, дальше стоит мощный радар, Жираф-4, например, фирмы Эриксон. Он, он дает баллистические показатели, как летит эта бомба, и дает точные координаты. Нам КСП, на машину Реостат поступают данные э, этой батареи, и ЗРПКшка уже работает по этой цели, и успешно уничтожает. Если они уничтожают мины с э, таким маленьким сечением, 81 мм, да, то представьте, как 3000 они начали сейчас сбрасывать, он 3 целых 3 десятых метра в длину и 1 метр в диаметре. Ну и как, ну давайте подумаем, он его не уничтожит, уничтожит. Просто у нас э, тема тактического ПВО просто провалена. Вместо того, чтобы американцы получили этих пушек 105 э, тонны, да, э, ну, сотни, они должны по всему фронту ездят, и эти 105-я пушка кошмарит, то мы только первую экспериментальную единицу получили, одну, на 2000 километров фронта. Вот так и все. И так мы и воюем. И тот же самый Купол, он же работает не только по, <coughs> по целям с тепловым излучением, ну, он банке сбивает, да. Но Купол чуть, чуть подороже, но принцип один и тот же. Только в сбивают и пуля, а в куполе работает ракета с контейнером. Но ну, тоже там стоит радар дальше, стоит блоки, такие похожие на трансформатор, координации работы этого купола, и он сработает. Поэтому ПВО, <coughs> и немцы, кстати, этот срам делают. И, кстати, вот этот же сырам он заложен в основу вот этих скайнексов, которые сейчас накупают в Киеве. Ну такое надо купить и в этот, и в Харьков. Вот и все. Но этого нет. А скайнексы они дорогие, поэтому я считаю, что мы должны пойти путем Бурча и, и других. Можно и Краталь пробовать в этих направлениях. Но Краталь, там, она, она, ракета дороговато стоит. Я считаю, что эти сунгуры, которые стоят блоки на Каркутах, они маркируются АОС. А новые. на 20 километров оптика бьет, нефиг делать. И ведет цель. Плюс еще и есть РЛС. Если не хватает своих координат, им довычисляют координаты и более мощные радары. Все это работает. Я видел массу с этих LB System видео, где они 120-ю мину крошат в пух и прах. Да. Так это 120-я мина. А бомба, которая летит там 70 километров или 90, планирует. Ну, конечно, мы можем сбивать без проблем. Если по Сунгуру надо еще понимать, маркируется он не маркируется, то вот этими сирамами мы могли бы сбивать без проблем. Главное их делать сверху. Понятно, если мы одну установку поставим, то она не будет справляться. А если выстраивать систему, то она начнет работать. Она почистит эти все ппв а когда мы вычищаем ППВ, например, эти суперкамы да, или завы, то куда они стреляют? Они же не будут просто так бомбы кидать. Но они, правда, их и просто так кидают, тварь.